Дождик проливной. Поплавали, покупались, работочка. Это всегда благодать. Приехали делать такую Toyota Tundra, ключик потеряно. Сейчас будем делать новый ключ, погнали. Должен быть здесь код, иногда в тундрах нету здесь кода, мы сейчас проверим. Если нет кода, надо будет покупать и делать лищи. Сейчас беги. Несложная машинка, поэтому сейчас нас мы ждем и потом дальше программируем. Бам! How much? 450. 450. Отжали мне зонтик, нормалек, слышь? Зонтик мы взял, ушел. Yeah, thank you. Thank you so much. О, $40, бам. How was it? Professional? Bueno? Perfecto. Number one. Yeah, Woohoo, okay. give me 5. Thank you, my Thank you friend. so much. $400. Бам. Yeah.